Видяшка называется костер. Вот такой костер Володя с Волей растопили. И сейчас помаленьку подбрасывают. Вечерками мы сидим вот за таким костром и гоним дуру. Вовка пришел только с бани. Светлашка, вот такой свет у нас в шикарном свете ходит. Костерчик я сейчас попробую отойти от него маленечко. Вот такой костер. Горит 3 корня. Называется. Свет у нас подключен от батарейки от одной. Вот. Костер.